сказала Реднек. Что? Не получил свою заветную зарплату? Пока ты был у меня в плену, я забрал все права на тебя. Зарплату ты можешь получить только от меня. Так что возвращайся, и мы начнем снимать ходячих мертвецов с Блэкджеком и шлюхами. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Пошел нахуй, Гимпл. Я верну свою зарплату. А после этого, и тебя отпизжу за все, что ты сделал. И куда мы сейчас едем? В армию нахуй. Спиздим у них оружие. А после, наведуемся в гости к скотине, мать его, Гимплу. Сейчас армейцы охуеют от жизни. Внимание! Внимание! На базу напали какие-то ебанутые реднеки. Сука, вы же солдаты. Разъебите их. Какого хуя их еще не убили? Сука! Срочники ебаны. Сэр, вы же сами заставляли их только плацместе за все годы службы. Они нихуя не могут. Они как штурмовики из Звездных войн. То есть им пизда. Блять, это че получается? Какой-то сраный реднек нагонит нашу военную базу. Блять, нахуй. Нужно вызвать подкрепление. Ебал я в рот эту систему. Ахахаха. Ахахахах. Ахахаха. Эти солдафоны вообще ничего не могут. Я даже представить не мог, что это будет так просто. Не расслабляйся, реднек. Они вызвали подкрепление. Вот тогда начнется весь экшен. Да похуй вообще. Я выживал в зомби-апокалипсисе 6 лет. Для меня это сущая хуйня. А вот и подкрепление. Редник. Надо держаться здесь. Нахуя? Берем что нужно и съебываем отсюда. Не торопись. Я вызвала братков на помощь. Они нам помогут забрать еще больше пушек. Чем больше пушек, тем лучше. Ты сможешь отомстить Гимплу по полной. У-у-у, сука. Убедила. Здорово, ёпта. Братуха Витюха с вами. Пизда солдафоном. А ну, чики-брики в домке! Ай, мля! Танда! Атас, пацаны! Башку оторву, сука! Берем его тепленького! Реднек, на нас направляют танки. Еще машины. Короче, всякие боеголовки. Хех. Боеголовки. Короче, придумай что-нибудь. Я, короче, взял наводящую хуйню, сейчас разъебу всех. Только нас не разъеби, бля. Бабадыщ. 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 Ебать ты косой. Это ты скажи тому дебилу, который сидит за клавиатурой. Так, пора по съебам. Так просто они нас не отпустят. Ебашьте их. Главное, чтобы они в бомбу не попали. Бомбу. Бомбу. Вы что, игиловцы, что ли? Игиловцы? Нет, мы гангстеры. Кстати, реднек. Меня зовут Витюха. Я снимался в БХМ, но сбежал оттуда. Скотина Гимпу преследует и меня тоже. Так что у нас много общего. Да у этого отморозка уже до хера врагов накопилось, пора ему дать хорошеньких пиздюхов.
Прилетели, ёпта. Погнали смотреть пушки. Только в голову не цельтесь. Ну че, въебем скотине? Чур, это пушка моя. Тебе вообще нужно дать пистолетик, а то отдачи как пошел я... Пошел нахуй, я умею стрелять. А чё я ничего, мне вообще похуй, я уже хочу убить так скотину, все, блядь. Хотим, так что направляй нас, реднек. Ладно, заебали, у меня есть план. Так что за план, реднек? Да все просто поедим, посмотрим обстановку в городе, а потом поедим пиздить Гимпла. Давай хоть радио включим. Ебать, че это за хуйня? Не знаю, но мне она начинает нравиться. Да нахуй ты нужна, проститутка ёбаная. Я люблю дрочить, не поебать на тебя. Я дрочу день ото дня и поебать на тебя нихуя. Ладно, вырубай, приехали. Это еще че за хуйня? Ай, сука, я хуй его знаю. Ну все сука. Я этих долбоебов Гимпла всех перестреляю нахуй, а этого громилу голыми руками захуичу. Держи лимонку, сучара. Витюха, посъебом, быстро. Все, я в домике. Вот же пидоры, скотины походу нету дома. Но моя зарплата должна быть в сейфе, сейчас я их всех ту разъебу. Я тебе скажу, безделье, это игрушка дьявола, во-первых. Во-вторых, занимайтесь спортом. Не надо там по углам курить, шабить, дрочить, бля, мастурбировать. Что, конечно, другие одно и то же. Хуйню несешь какую-то. Telling me these
пацаны, я лифт врубил, давайте разъебем это место. Поехали, захватим это ебучее место. Блять, последняя шестерка уходит. Я за ним. А вы пока приберитесь тут. Не уйдешь, сука. Тебе пизда. Просто безделье-то игрушка делала, я повторяю, здесь же, ну, весь мир будет против меня, я прав, я же, я вдохновляюсь этим, я же. Мне похуй. Бета, скотина идет сюда. Да вообще похуй. Слава Гнильтауну Басата, я теперь глаз Гимплуши. Глаз Гимплуши, у меня для тебя плохие новости. Реднок вашу базу нагнул. Run, you're out the cold whack, keep the crowd cold on. You're the kind of guy that girl ignored.
We got all smiles.